Русскую смекалку никакими санкциями не возьмешь. Какие-то проблемы с Apple? Плевать. Суровые ребята из Тюмени разработали шикарную альтернативу AirPods. Тюменские беспроводные наушники CG Pods. А CG Pods пишут «Комсомольская правда», «Коммерсант», Боков. Гость в интервью известных блогеров. СМИ признают, CG Pods лучшие наушники из всех недорогих и самые недорогие из лучших. Они обгоняют по объему продаж гигантов вроде Sony, Huawei и Apple. Секрет успеха CG Pods философии реальной ценности. CG Pods продаются по честной и прямой цене от производителя за 5000 рублей. В 4 раза дешевле американских Apple AirPods. Хотя по качеству тюменцы не уступают яблокам. У CG Pods микрофон тот же самый, что и у дорогих AirPods. Звучат тюменские уши лучше яблок. У CG Pods самый большой динамик в мире. И антропометрически выверенная форма. Они не жмут в ушах и не давят. А благодаря грамотной рисовке ножки наушника не выпадают даже при активных движениях. CG Pods работают без розетки 24 часа. Это дольше, чем дорогие AirPods. У классических тюменских CG Pods есть влагозащита. Наушники можно мыть и мыться в них. Кейс CG Pods из профессионального авиационного алюминия выдерживает 220 кг нагрузки. CG Pods есть в черном цвете и в белом цвете. Заказывайте CG Pods на официальном сайте. Тюменские CG Pods 5000 рублей. Честная прямая цена производителя. Гарантия 1 год. Не ремонт, а замена. Доставка по России, в Беларуси, Казахстан. Ссылка 200 рублей по коду ZERICH23 в описании. Напишу. Ой. Доброго вечора. Здрасте. Привет. О чем хотите поговорить? Про все. Що тебе цікавить? Я из Санкт-Петербурга, вы откуда? А я з Києва. Тоже неплохо. Київ. Непогано, так. Вопросы, может, какие-то есть? Ще раз. Як ви відноситеся до війни в Україні? А це єдине питання. Грустно. Грустно? Это... Грустно, это- что у вас она началась в 2014 чому вона году. почалась? А чому? В 14-му, так? Да, печально. А Це все, що ви можете сказати? Ну, грустно, что нам приходится приходить и заканчивать ее. А в 22-му році чому почалась? В 22 году мы пришли заканчивать войну у вас. Ви? Да, да. Так а що заканчувати? У вас война Россия. шла 8 лет. Шла гражданская. Гражданська? Ой. А то есть у вас не было, никто не объявлял вас так называемое АТО? А то називали. А то да, у нас Але- була АТО. Ну вот-вот. Слухай, у нас було- Слухай, Вот, Але вот в теперь нас було АТО развернулась, АТО дошла до какой-то точки, развернулась и пошла обратно. Теперь мы занимаемся уничтожением. Я А. терористка? Не знаю, А если ш- вы, а что- если вы поддерживали, А чого? если А вы, чого? если А вы, чого? А если вы поддерживали, да, свою власть на протяжении всех этих 8 лет, которая не выполняла договора, которые заключала, платили сколько там, 1,5 или 3% на налог на АТО, то тогда да, вы нацисты. А если нет, если вы выступали против этого дела и говорили, каждый раз выходили на Майдан и говорили о том, что типа срочно прекрати войну на Донбассе, президент сначала Порошенко, потом Зеленский, да? Да, жду. Подожди. Куда пошла? То есть вы пришли освобождать украинцев. Почему здесь освобождать? Ни о какой свободе не говори, нет речи. Вот вы сейчас в данный момент заявляете о том, что вы освобождаете Украину Нет. от С нацистов. чего это вдруг? Мы сказали, что мы пришли заканчивать войну к вам. У вас война идет. Какую У вас- войну?
То есть в 2014 году, получается, вы на нас напали, правильно? Нет, мы в 22 году присоединились к Как этому только нет. конфликту. Как это? Вот А так это? какая война была? Гражданская. Какую, какую, какую гражданскую войну вы пришли заканчивать? Которая в 2014 году началась. Когда Так это, Александр это Турчинов направил свои подождите, танки. хорошо. Хорошо, по вашему мнению, значит, в 2014 году Украина напала на Украину, правильно? Да? Правильно? Да? Вы каким хуем там? О, я вам расскажу. В сентябре А ну, расскажи. 2014 года ваш президент Порошенко запросил мирных договоренностей, мирный договор. И в этот мирный договор он пригласил, помимо как бы лидеров двух непризнанных республик тогда еще, Луганской и Донецких народных республик, он туда пригласил Россию, Германию и Францию. Это назывались Минские соглашения. И так называемый нормандский формат, нормандская четверка, по которой Россия стала гарантом выполнения этих договоренностей. И вот тогда, с этого момента, это стало и наше дело тоже. И на протяжении всего этого времени мы уговаривали вас почему выполнить этот мирный договор. А до этого вы какого хуя приперлись к нам на землю? Куда? Куда мы приперлись? В Украину. Куда? В Украину. Ну куда конкретно? Скажите. Луганск, Донецк. Где там нас нашли? Нас там никто не нашел. Там нас не было. Да Смотри. что ты говоришь? Да что я есть говорю? момент. Да что Смотри. ты говоришь? Есть Я сама лично видела ваших пидорасов. Я сама лично видел, что там этого не было. Все? Съела? Что ты говоришь? Ага. Смотри, окей, если в 2014 году ничего не было, правильно? Ну, это, ну, скажем так, у нас есть два разных понимания, мы никогда друг друга не поймем. Правильно? Да нет, есть простые вопросы. Когда это, вот когда началось? Когда вооруженные силы Российской Федерации? 13-го. Начало 13-го и начало как бы 14-го. Конец 13-го, начало 14-го. Вот так, да. Это у вас правильнее дата будет. вашего Майдана. Когда Я- вооруженные, когда вооруженные силы Российской Федерации, когда Тут же ваши пидорасы зашли на нашу землю. когда вооруженные силы Российской Федерации пересекли границу Украины? Ну, по факту никогда. Конец 13-го, начало 14-го. Это типа. Ну Типа, да, вы нет. можете мне сказать. Вот Смотри. вы как бы, вы сейчас, Смотри. ну, это даже как-то смешно и глупо. У меня просто Ну, какое-то смотри. ощущение, что я занимаюсь избиением младенцев. Вы настолько ни черта не знаете, что это прям, ну, как-то, я даже не знаю. Нет, давай я тебе логичный вопрос задам. Ну, ты мне логичные вопросы задаешь? Типа, чтобы я отвечала. Давай я отвечу. Вот я хочу спросить, мне интересно. Я живу в Украине. Я 24 февраля увидела все ракеты. Буча, Гостомель, Ирпень. Все ракеты были подо мной. Все ракеты были подо мной. Ну, типа, Да. все, ну, надо мной, ладно, извините. Типа, все встретила я. Моя мама, которую я вывозила, говорила очень большое мне спасибо, что ее не убила российская ракета. Но суть не в этом. Окей, россияне охуенные, хорошо. Почему же они должны быть такие охуенные, мы обсудим сейчас с тобой, правильно? Я даже не знаю после этого потока эмоций, что нам с вами обсуждать. Мои дети. Я вам задаю Мои вопрос. дети. Я вам задаю вопрос, когда вооруженные силы Российской Федерации зашли на территорию Украины, вы даете мне такое расплывчатые слова, а в конце 13-го, в начале 14-го. Это что такое вообще? Ну, смотри, потому что, почему я тебе говорю об этом? Смотри, я тебе просто объясню. Янукович, помнишь Януковича, возможно, знаешь? Знаешь Януковича? Ну, конечно, знаю. Легитимный наш президент, которого, Ну, конечно. которого выбрала Россия. Поэтому... То есть вы не когда участвовали там- в выборах? Нет. Я еще... Поэтому мы его и свергли. Во-первых, я была слишком маленькая для того, чтобы вот голосовать. А как тогда в лично вашей я стране, не голосовала. как в вашей стране тогда можно было поставить какого-то... То есть как это вообще произошло? Просто физически мне очень интересно. А как у вас Путин выбирается? Мы приходим на избирательные участки и выбираем. В России. Да что ты говоришь? Ты за Путина?
Конечно. Да что А ты почему? говоришь? Потому что это лучший Когда вы президент, который у нас последний, был когда вы Вот. последний раз выбирали Вот. президента? в 2018 году. А почему, Серьезно, блядь? почему ты за Путина? Потому что это хороший президент. Он поднимает нашу Да, страну. почему? Пожалуйста, объясни мне, я не Ну вот я же понимаю. еще раз говорю, потому что у нас есть, у нас строятся дороги, строятся больницы, строится огромное количество всего. У нас есть материнский капитал, да. Раньше он был только за второго ребенка, теперь и за первого ребенка. За первого ребенка ты рожаешь, Нет, тебе нет, дают, это вранье. тебе дают 10 У тысяч нас долларов. за всех детей. У нас за всех детей идет материнский капитал. Что значит вранье? Я говорю, Абсолютно. в России А, платят. Ага. Сначала платили только за второго ребенка, а теперь платят еще и за первого ребенка. Материнский капитал. Ну, 10 да, тысяч ну, у нас за долларов. всех платят. У нас за всех платят. Сколько? Ну, где-то 10 Чего? Что здесь? Что здесь? тысяч долларов. В общей Ну, сложности получается. камон, ну я же Смотри, вижу прекрасно, что вы бухие в хламину. И когда ваша подруга сейчас охренела от ваших слов про 10 тысяч, ну мне рассказывать не надо. но как бы она не понимает, о чем я сейчас Конечно, говорю. конечно, я понимаю. Ну, как бы вы когда врете, ну знаете, вот в вашем бухом состоянии Смотри, врать у вас не получается прям совсем. подожди, у тебя 10 тысяч долларов, когда человек не работает, сидит на какой-то там квартире, ну, типа женщина, беременная. Правильно? Ну, типа мы сейчас говорим о материнском капитале. Правильно? Это очень смешно. пожалуйста. Да ну, блядь. Ну, Смотри, расскажите, если пожалуйста, просто с какого момента вам за каждого ребенка вам платят по 10 тысяч долларов? Расскажите, пожалуйста, очень интересно. первого ребенка. Ага, за второго 20? Нет. Почему? Смотри, Ну я почему? тебе могу сейчас Можно объяснить. сейчас соврать все, что угодно. Нет. Нет, нам за каждого ребенка платят Смотри, одинаково. есть разные ребенки. Есть разные ребенки. За каждого ребенка до 3 лет платят одинаково. Если есть два момента в плане работы. Смотри, если мы работаем, женщины, разная фирма платит разный процент. Смотря какая фирма. Грубо говоря, ну, типа, мы получаем деньги от фирмы, которая официально устроена. Ну, понятное дело, что у вас, что у нас есть фирмы, которые не официально устроены. Правильно? У вас платят за материнский капитал с 2014 года 41 тысяча гривен. Может быть. Но, смотри, есть, опять же, блядь, Нет. Нет. смотри, еще раз. Слушай, Я тебя хочу слушай. расстроить, но нет. Я хочу тебя спросить. Я очень расстроен. Боже мой, я настолько сильно расстроен, что прям слов у меня нет. Ну, я не знаю, в какой хуй ты смотришь новости. Ваша Россия. Девушка, да вы сами не нет. в курсе вообще, чего говорите. Вы сейчас сидите, пытаетесь мне что-то рассказать. Вы что думаете, наивно предполагаете, что вы сможете мне тут... Все, бежать. Ай, какая жесть. Ай, разные ребенки. Золотой фонд цитат. Если у тебя родился на 3500, то будет столько-то денег. А если вдруг на 4200, то хе-хе-хей. Ай. Боже, как это жестко. Про мать ракет. Он и прилетел банан. Ну все, уже меня видите. Вы можете увидеть, как я выгляжу сейчас на вебке. Я сейчас сидел вот так вот, да, как бы голову повернувший, вот меня за это дело мне и пролетело. О, хорошо. Так, это просто прекрасно.
Это просто прекрасно. Какая дичь. Попробуй пошутить над радикальной фемкой. Устрой культуру отмены для меня. Многое можно вылечить, дав элементарного ремня. ЛГБТ-активизм лечится ремнем. Стыдно за Россию лечится ремнем. Биполярное расстройство лечится ремнем. Феминизм легко лечится ремнем.